Дорогие друзья, добрый день. Меня зовут Мазев Александр. Я ученый секретарь Московского общества дерматовенерологов и косметологов, врач-гастроэнтеролог, кандидат медицинских наук. Я в клубе нахожусь с прошлого года, зарегистрировался 1 июня. В течение первого года я набирал определенную массу информации для себя, которая была мне необходима для того, чтобы составить полноценное впечатление, представление об этой продукции, а потом уже, соответственно, начал говорить более конкретно о ней своим коллегам. Занималась здоровьем, изучала травы, гомеопатию, всевозможные вот эти методики. Вы знаете, я могу сказать одно: надо просто любить и знать продукт. Последние результаты, во-первых, результат потребления продуктов в моей семье – это здоровая дочь, которой 6 лет, и она не знает, что такое антибиотики, она не знает, что такое прививки. И абсолютно за 2 года, наверное, чуть-чуть покашляла, причем от кашля очень хорошо помогает парафайн. Буквально 2 дня, и все вот эти затяжные простудные заболевания уходят на ура. Продукта не надо бояться. У меня у самой свежий результат. Я в декабре очень сильно заболела, схватила какой-то вирус. Очень давно не болела, очень редко такое бывает. Но действительно было сильно. И вы знаете, просто 2 банки коры муравьиного дерева, теплая коралловая вода и вся антипаразитарка, которая была, ровно неделю, без единой таблетки. Конечно, я просто вышла из этого состояния. И еще не могу не поделиться, мы недавно закончили курс женского клуба «Преображение», где мы очень мягко и плавно людям объясняли, женщинам, как и что, и как заниматься собой. И все это уже пришли, в общем-то, не новички, которые тоже были подкованы. Но вы знаете, такая благодарность, такие результаты, минус лишний вес, и минус вообще куча тараканов в голове и так далее. Все структурировалось, люди благодарны, люди счастливые, женщины счастливые. Вы знаете, это просто потрясающе. И все, что я говорю своему окружению, говорю: ребят, классный продукт, изучайте его, делитесь с другими, потому что это уникальная возможность. Ешьте его, не бойтесь, не бывает никаких передозировок, это все натурально и так далее. И мы тому сами пример.